Многие юные участники этого турнира – будущее шатакан карате Украины. Поэтому к соревнованию шла тщательная подготовка. Мне помогал тренер все делать, поправлял мне стойки, говорил, что делать в кумите, как драться надо. Говорил, как, где руку надо держать, как бить надо. Здесь борьба, мне нравится драться, кота показывается, Это хороший вид спорта. Когда-то на таких состязаниях свой путь начинала чемпионка мира и Европы из Донецка Екатерина Сукачева. И хотя основные ее успехи связаны в другой версии карате, на турнире в Макеевке она выступила не только в качестве спортсменки, но и тренера, считая, что совмещение таких функций идет ей только на пользу. Для меня это э, еще больше тренировки. Допустим, на своей тренировке я занимаюсь одним. А с ними я больше в игровой форме, мы очень много бегаем, у нас очень много физических упражнений, поэтому я как сама развиваюсь, так и, так и с ними. Поэтому нет, для меня это наоборот даже большой плюс. Тем более... Не знаю, с ними улучшается настроение. Еще одна титулованная спортсменка Наталья Ралдугина на турнире решила ограничиться тренерскими функциями. На домашнем татаме макиевский тренер с 20-летним стажем внимательно следила и переживала за своими воспитанниками. Их выступают десятками человек в группах, поэтому переживаешь за каждого, волнуешься и, конечно, себя вспоминаешь, что э, стараешься им давать те установки, которые, чтобы они выигрывали. Соревнования установили рекорд по количеству спортсменов для подобных турниров. борьбу за медали в Макеевке вели 330 участников из 14 городов Украины. Самому младшему участнику Кубка нации по карате еще нет и 6 лет, самому старшему за 50. Первые оценки были выставлены самым юным каратистом. Ну, для них це перший шаг. В основному для них це все починається з телевізора. они смотрят в кіно, когда красиво показують фільми про карате, про кунг-фу. они хотят навчитися. Саме перше враження, що масовий кубок іде. З іншого боку, я знаю, ваш регіон дуже якісний в плані карате. Це можна сказати колискою українського карате. І, наскільки я розумію, одні з перших регіонів в радянські часи Донеччина сла лише тоді. Тому враження дуже непогані. приемное место. В награду лучшим юным каратистам организаторы подготовили медали и сладкие призы. Многие участники и тренеры отметили хороший уровень проведения соревнований. А значит, дебют национальных первенств в Шатакан карате Украины удался.